щелчок выключателя, и в комнате уже тепло. Всего одно нажатие, и он избавит вас от нужды колоть дрова холодными вечерами. Первый этап сборки газового камина – привинчивание соединительных деталей к газовому вентилю. Вентиль и регулятор газа крепятся к основному корпусу. Регулятор газа – это постоянно горящее невысокое пламя, позволяющее моментально воспламенить газ. На регулировочные вентили надеваются ручки, при помощи которых мы можем контролировать пламя. Затем мастер ставит горелки и сужающие устройства. Сужающие устройства контролируют расход газа каждой горелки. Электрический разъем регулятора газа подсоединяют к регулировочному вентилю, подгоняют длину подводящих проводов регулятора газа и привинчивают их к регулировочным вентилям. Наконец, мастер соединяет провода с регулятором газа. Сборка системы воспламенения завершена. В целях безопасности к регулировочному вентилю подсоединяется устройство под названием термоэлемент. Если пламя выйдет из-под контроля, термоэлемент мгновенно остановит подачу газа. Пора проверить собранную часть камина, чтобы выяснить, не происходит ли утечка газа. В настоящем камине обязательно должны быть дрова, пусть даже и искусственные. Искусственные дрова изготавливают из смеси огнестойкого керамического волокна и клейкой жидкой смолы. Форму для будущего бревна закладывают в специальную ячейку, затем погружают в раствор. Раствор заливается в гнездо пресс-формы. Смесь не успевает затвердеть окончательно, когда ее вытаскивают из формы. Она не растекается благодаря толстым слоям волокна. Лишние части срезают, а готовую деталь сушат на сетке с подогревом. Затем ее на 5 часов оставляют в печи для обжига, нагретой до 232 градусов. Когда искусственное полено затвердевает, оно становится похоже на настоящее. Острые углы выравнивают. Полено окунают в раствор закрепителя и огнестойкой краски. Это основной цвет. Сверху вручную наносится рисунок, имитирующий обугленное дерево. Краска проходит термообработку и становится несмываемой. Она выдержит любую температуру, даже 1260 градусов Цельсия. В отделе технического контроля мастера проверяют и регулируют подачу газа. Расход газа измеряют при помощи ротаметра. Желтое пламя появляется из горелки на заднем плане, красноватое – из горелки на переднем плане. Все вместе смотрится очень натурально. Мастера упаковывают детали камина и кладут в коробку лавовые камни. Они имитируют пепел, скапливающийся под дровами. Вот так. Один щелчок выключателя, и комната наполнена теплом и уютом. Самое время устроиться поудобнее перед ярко горящим камином.